Добрый день, меня зовут Лолита Третьяков, и сегодня я хочу вам показать, как брендировать свое фото. То есть показать, как на своей фотографии установить значок нашего iButtler. Итак, начнем с того, что сначала мы заходим на сайт avatam.ru. Я давно пользуюсь его услугами и довольна, поэтому хочу порекомендовать вам использовать именно этот бесплатный сайт для своих нужд. Итак, для того, чтобы загрузить и прикрепить значок iButtler на наше фото, первым делом нам необходимо, естественно, открыть фотографию. Ну, эту фотографию мы будем выбирать из документов. Вот я зашла в свою папочку, выбрала свою фотографию. И теперь смотрите, это главная страница. Тут можно использовать всевозможные фильтры, эффекты, действия, а нам нужно будет применить именно наклейку. То есть, открыв свою желаемую фотографию, нажимаем «Наклейки». И помимо того, что здесь есть разные готовые шаблоны, мы должны применить именно свою наклейку. Опять же, открыв папку, мы выбираем на своем рабочем столе уже готовую заготовку. В данном случае я беру именно картинку iButtler. И теперь смотрите, значит, она у нас появилась, мы ее можем двигать в зависимости от нашего желания в правый угол, в левый, нижний, ну, то есть на ваше усмотрение, предположим, я поставлю здесь. Точно так же можно эту фотографию увеличивать, уменьшать, все это зависит только от вас. И когда вы определитесь с желаемым размером, цветом и местом расположения, нажимаем просто «Сохранить», тем самым нам сайт предлагает выбрать, где мы хотим сохранить, на своем компьютере или в интернете. Ну, конкретно сейчас я хочу сохранить ее себя на компьютере. Она у меня была подписана «Фото 1», так как я сейчас прикрепила значок iButtler, то я, предположим, так его и подписываю. «Фото 1 плюс iButtler». Плюс iButtler. Нажимаю «Сохранить». И опять же, мне указывает путь, где я могу сохранить эту свою фотографию. Нажав «Сохранить», я получаю готовую фотографию. Причем на этой фотографии уже будет значок iButtler. Вот и весь совет. Всего доброго, применяйте, используйте и показывайте всем возможность прекрасного заработка. Всего доброго!